Какая? Первая заповедь, самая первая заповедь, я Господь Бог твой, не будет у тебя других богов перед лицом моим. Первая заповедь. Ну, это, ну, грубо говоря, можно сказать то, что не делай себе кумиров. Это вторая. Блин. А третья, не произноси имя Бога напрасно. Ну, Четвертое, почитай день субботний, 6 дней работы, делай всякие дела свои, а 7-й день Господу Богу твоему. Пятая заповедь, почитай отца и мать, и будет тебе благо на земле, и будешь долго жить. м. Шестая заповедь, не убивай. Седьмая, не прелюбодействуй. Восьмая, не укради. Девятая, не лги. И 10, не завидуй. А не предай где? Нету. Где-то мне наврали, да, получается? Да нет, просто в принципе лжесвидетельство, не лги, да, не ври, не лжесвидетельство, это очень близко к тому же, что и предательство. Смотрите, допустим, я вроде как неверующий человек, потому что, Мгм. ну, все указывает факты на то, что, ну, мы, допустим, все живые организмы, как ученые доказали, что там есть биология, там Мгм. РНК, ДНК Да. и разная степень там каких-то любых живых существ. Мгм. Ну, м, допустим, Бог его, ну, если он есть, это как его вообще можно воспринимать? Как Творца. Ну, я понял, это начиная с того, то, что там произошел мегавзрыв. Нет. А, Бог не такой слабый, чтобы творить взрывом. Ну вот вы, И- допустим, давайте мы сейчас это вспомним, что-нибудь такое взрывается, да, из этого что-нибудь появляется устроенное, гармоничное в Нет. результате взрыва? Нет. А почему вы думаете, что если был большой взрыв, то получилась такая гармоничная вселенная? Не, ну как говорят то, что, грубо говоря, там ученые даже это говорят, то, что произошел взрыв, когда все сжимается в одну, допустим, какую-то там, ну вот вся вселенная будет выглядеть там, я не знаю, как микроб, я не знаю, там. И вот он дойдет до определенной степени, и потом происходит выброс энергии, и эта энергия превращается там, допустим, во что, ну, в то, что сейчас превратилось. Это понятно, да. Нет, как раз здесь непонятно. Вот я еще раз вот спрошу вас, да, вот вы просто сами подумайте. Я то, что вы рассказываете, я это читал в школе там и так далее, Ну да. слышал, но это все просто вранье. Вы сами подумайте, вот в результате взрыва получается у нас что-то устроенное, где-то что-то там взорвалось, и бац, дом стоит. Ну, логически нет. Нет. Ну, понимаете, это в нашем опыте этого нет. В нашем опыте есть прямо противоположное. Ну, это понятно. Ну, Так вот. грубо говоря, вот, допустим, ну, если все взялось из ничего, то как это вообще вот такое возможно? Ну, просто логически подумать. Никак невозможно. С нашей точки зрения, с человеческой, это невозможно. Ну, вот, видите, то же самое могу сказать о взрыве. Ну, взрыв это как раз вот когда галактика, допустим, появилась только. Не Мгм. галактика, а вся Вселенная. Мгм. Она там произошла, говорю, то, что ни из чего. Э, То же самое, что взять о черных дырах. Вот они просто летают, поглощают все себя. Они не возрастают, не уменьшаются, не увеличиваются. А куда-то это все попадает, а куда неизвестно. Вот то, что Бог сотворил все из ничего, это известно. Ну, по религии, да. Ну, это Да. понятно. Нет, а смотрите, по религии. Бог сам о себе открывает, что он сотворил Вселенную из ничего. В Библии написано. Написано, да. Вот. А мы с вами согласились с тем, что вот мы не имеем такого опыта, чтобы из ничего все убралось. Правильно? Ну, Нет. вообще нет. У нас Нет. даже понимания нет такого, У да. нас нет такого понимания. А в Библии это понимание встречается. О чем это говорит? Ну, вы знаете,
Это говорит о том, что это откровение. Сам Бог о себе это открыл. Не человек додумался, а Бог это открыл. А значит, то, где это написано, является Словом Божиим. Ну, одно из доказательств, это не единственное. Одно из доказательств того, что Библия это Слово Божие. Там такое написано. Причем только там. Нигде больше этих слов нету, что Бог сотворил мир из ничего. Ни в Коране, ни в Ведах, ни в других каких-то книгах. Только в начале 20 века ученые придумали взорвалась не сингулярность, а взорвалось ничего. Из ничего взорвалось. Ну да. Вот. Но ученые это придумали из Библии тоже. Взяли, написано из ничего. Бог сотворил все из ничего. Но мы в Бога не верим. Давай-ка мы придумаем, что это взрыв был из ничего. То есть ничего откуда-то взялось, потом что-то взорвалось. Это смешно? Смотрите, допустим. Да, я понял вашу мысль. Это, грубо говоря, я понимаю, да, то, что ничто в мире не происходит просто, не просто так, а ни с чего это не берется. Угу. Не так объяснил. Да не, правильно все. Грубо говоря, то, что да, это понятно, даже по ученым, если к ним докопаться, подойти там, с некоторыми вопросами, они этого не объяснят. Потому что и к священнику подойдешь, объясни, там, тоже можно докопаться до любого, до всего. Там даже то, что там, типа, я просто, забыл, извиняюсь, типа, вот Бог создал там на четвертый день, там, землю или траву еще какую-то там. А откуда он взял то, что это день, если солнца не было там? Или, говорю, везде можно придраться. Вот я могу легко ответить на этот вопрос. Откуда взялось солнце, если его тогда еще не было? Там же написано, что первый день, в четвертый день были сотворены звезды, солнце и луна. Четвертый день. Угу. Вот. А в третий день были сотворены растения. И вот это хороший вопрос вы задали. Если были сначала сотворены растения, а солнце потом, то как же вообще свет? Да? И как же вот был день, было утро, там, да, день, вечер. Откуда все это? Где же свет? А просто если внимательно прочитать, там в начале написано, что вначале Бог сотворил свет. И был день, и было утро. И как там, и был вечер, и было утро. То есть свет уже был создан. Вот сейчас, забыл, вы в Москве, да? Да. Вот, у вас сейчас за окном есть солнце? Нет. А в квартире почему-то свет есть. Странно. Не, это понятно, да. Но так источник света может быть не только в солнце. Вот, то же самое, источник света был создан помимо солнца. А уже потом, когда Бог сотворил звезды, солнце, он этот свет заключил в эти светила. Так же, как сейчас в лампочке заключено электричество. Я понимаю, про что вы говорите. Смотрите, здесь, если, грубо говоря, почему я такой человек, могу объяснить. Взять, если посмотреть и задаваться этими вопросами, чем больше вопросов, тем больше непонимания. И то же самое, что взять, а какие растения были, нам об этом не говорят. Потому что там может быть растение, вот как, допустим, растения. Мы воспринимаем это как, допустим, дерево, кустарник. Допустим, взять кактус, который растет в пустыне, на песке. Как он вообще живет, я не понимаю. Там воды нету, влаги нету. Но он же как-то выживает. И я говорю то, что чем больше начинаешь вдаваться в эти все подробности и узнавать, тем больше вопросов, тем больше ответов, непоняток, не знаю. Разные есть вопросы, да? Есть вопросы, которыми занимаются вот ученые. Они действительно получают ответы, получают много новых вопросов и так далее. И на этом как-то наука развивается. И в результате вот мы с вами сейчас можем так общаться дистанционно, да? Ну да. Вот. Так что такие вопросы, которые рождают следующие вопросы, это, в чем-то и плюсы есть. Но есть другого рода вопросы. Есть вопросы, когда человек задумывается о смысле своей жизни. И на эти вопросы нужно найти ответы достаточно быстро, потому что мы можем умереть уже завтра. И наша жизнь может обесмыслиться уже завтра. А смысл-то жизни в чем? Вот без Бога можно какой-то вообще хороший смысл жизни найти? Достойный для человека?
Но для меня, ну, допустим, я 150/50, ну, допустим, верю, не верю, Мгм. могу так сказать. Но я нашел для себя смысл. А 50 на 50 это вы в субботу верите, в воскресенье не верите? Нет, грубо говоря, то, что, ну, почему Бог допускает такое, этот, в мире, там, убийства, не знаю, там, насилие, жестокость. И вот, да, меня поражают вопросы, потому что, ну, как вообще, ну, если ты создатель, там, создал, Мгм. ну, мог бы ты получше людей создать. Вот самое ценное, что есть в человеке, это его свобода воли. А, именно наша свобода воли, она показывает нас образ Божий. Наша свобода воли, наше творчество, которое у нас есть, да, у животных нет. И если у человека забрать эту свободу воли, то человек будет как робот, не сможет проявить свою любовь к Богу. А Богу нужна именно любовь. Ну как, он может, конечно, сам прожить без человека, да? Но чтобы Понятно. дать человеку вечность, вечное блаженство, он должен видеть, что человек сам этого хочет. Ад выбирает добровольно, так же, как и рай. Есть два пути: путь жизни и путь смерти. Поэтому есть те, кто идут путем смерти, а это на самом деле может даже каждый из нас. Когда мы кого-то обманули, обидели, мы выбрали вот в этот самый момент путь смерти. А кто-то выбирает путь смерти принципиально, отказывается вообще от желания знать истину, от желания встретиться с Богом, от желания получить прощение грехов, от желания благодарить Бога, да? Поблагодарить Бога за то, что у тебя есть. Вот этот мир, в котором ты живешь, воздух, которым ты дышишь. Есть люди, которые выбирают такой черный путь до конца. И, конечно, в мире есть зло поэтому. Но не потому, что Бог в этом виноват, а потому что люди так неправильно воспользовались своей свободной волей. Да это, ну, это понятно, это то, что там рассказывали, то, что вот был, ну, Адам и Ева, первые люди, там, в райском саду, Да. там, согрешили, и потом Бог начал это, там, проверять людей, просматривать, там. Да, это по религии, это понятно, ну, а, допустим, смотрите, вопрос есть такой. Угу. А вот если человек неверующий, ну, не верит он, но хотя он делает все правильно, там, допустим, помогает людям, никого не обманывает, там, но он неверующий. Угу. А есть другой, который верит, но вот Угу. как, не знаю, может быть, видели, YouTube смотрите, Ну, иногда. про этих Цыганковых. Видели, нет? Про кого? Цыганковы. Что-то знакомое. Не помню. Там певица какая-то и какой-то там, типа, покайся, просто покайся. Он там детдомовских обманывал. Ага. Короче, сам по себе человек такой сидит, сама суть его, я понял, то, что он сидит, он, Угу. короче, где-то там в 90-х годах обманул, допустим, многих людей, детдомовских там, кто Угу. это там, и нажил себе там много бабок, и вот он сидит. Нет, ну, говорит, ну, на все воля Божья, ну, нужно просто покаяться. Подожди, так не работает, ну, пытаться ответить, это так не работает. Нужно, если ты делаешь это все и потом говорится, что нужно покаяться, ну, Угу. взять, перевести в человеческий разговор, подойду просто кому-нибудь по лицу ударю, скажу, то что, извини, Угу. не работает. Ну, Угу. Ну, здесь знаете как, вот несколько вот таких вот ответов. Вот сам Иисус Христос на ваш вопрос, знаете, как вот ответил так. Раб, который знал волю господина своего и не делал, бит будет больше, чем раб, который не знал и не делал. То есть тот, кто знал и не делал, будет наказан больше, чем тот, кто не знал и не делал. И вот верующий человек, который делает какие-то плохие дела, он будет наказан больше, чем неверующий человек. я понял. Вот, это во-первых. То есть ответственности больше. Кому больше дано, того больше спросит. Это во-первых. Но все равно одних как бы хороших дел недостаточно. Почему? Во-первых, потому что нет ни одного человека, который бы не согрешил. Все согрешили и Это лишены понятно. славы Божией. Это понятно. Ну, вот не всем понятно. Хорошо, что вам понятно, а не всем понятно. Кто-то искренне считает, что он ничего плохого не сделал.
в своей жизни? Нет, ну, если посчитать, там, что было в прошлом, ну, посидеть, подумать и поразмыслить, можно найти грехов очень много. Ну, это вы честный человек, значит, просто. Вот. А я вот уверяю вас, я встречал таких людей, которые в этом не признаются. Они не будут считать себя вообще идеальными. Вот. И вот поэтому без веры угодить Богу невозможно. Нужно, чтобы приходящий к Богу верил, что Он есть, и ищущим Его воздает. Тот, кто ищет Бога, тот получает. А кто не ищет Бога, тот, во-первых, уже проявляет неблагодарность. Вот это первая заповедь: «Я, Господь Бог твой, не будь от других богов перед лицом моим». Я помню. Смотрите, могу там один рассказ вам рассказать? Ну, Да. чтобы, не знаю. Во-первых, скажу то, что, знаете, может быть, это все уже предрешено, и наша судьба не зависит от, допустим, нас. Только какие-то определенные, допустим, намерения, подвиги, там, ну, допустим, определенные решения. А почему я могу так сказать? Потому что, когда меня сбила машина в 7 лет, я попал в реанимацию. Мне не сон снился, а, короче, грубо говоря, может быть, это и бред, ну, это в 7 лет ну, ладно, буду открытый. Я был в одном месте, это не объяснить никак. Не, ну, по-человечески, ну, грубо говоря, знаете, вот когда ты находишься где-нибудь, тебе вообще просто хорошо, спокойно, тебя ничего не тревожит. И я общался с людьми, хотя не знаю, кто они там были, ну, люди, не люди, тоже опять начинаю. Общался с кем-то, там, не словами, а, я не знаю, это не объяснить. Но, Умом. ну, может быть, там, разум, ум, ну, не знаю, не могу объяснить. Это не перевести, не объяснить. Да. И мне сказали то, что, а ты хочешь, допустим, остаться здесь или вернуться домой и помогать матери? Я говорю, ну, отправлюсь помогать матери. После этих слов я просыпаюсь, и вот теперь я понимаю, что там некоторое, ну, допустим, какое-то определенное время прошло. Да, я сейчас матери помогаю. Как-никак, там, ну, хотя бы помогаю, там, обеспечил и жильем, хотя бы вроде. Там, да, там, с деньгами там бывают какие-то эти, там, ну, если есть, то могу там помочь. И вот тоже, знаете, ну, тоже непонятно. Вы были при смерти, да? Да. И было ощущение, что вы как бы вышли из тела? Там вообще, знаете, не то, что даже, ну, человеческий разум, там, не знаю, там, это не объяснишь словами. Да. Я не могу объяснить. Ну, там просто, знаете, вот где-то ты находишься, а где хер его знает, там, вот где-то там находишься. И вот меня просто спросили там, поговорил, да, я тогда был ребенок. Вот, как раз, кстати, не знаю, может быть, и нужно было остаться. Хотя, с другой стороны, может быть, и не надо было. Меня спросили, хочешь остаться здесь или же отправиться помогать матери? Я говорю, ну, отправлюсь помогать матери. Ну, не объясни, я не могу объяснить, короче, ладно. Ну, вы знаете о подобных историях еще? Слышали? Читали? Да, до хера. Ну, вообще очень много там посмотреть на людей. Там. Есть такая книга Серафим Роуз, монах Серафим Роуз, называется «Душа после смерти». Там он такие случаи описывает и правильно их объясняет, откуда они, да, почему такое происходит. И вот это все просто доказательство того, что есть бессмертная душа. Ну, это будет хорошо. Но, видите, прошло время, я испоганился весь. Там, бухаю каждый день. Ну, не бухаю, выпиваю. Матерюсь, не знаю. Там. Ну, вот это сейчас, вот почему мы с вами встретились, да? Сейчас тоже, знаете, вот такая вот как бы для вас встреча такая необычная в каком-то смысле.
И первое, вам показали, что нужно помогать матери исполнять заповедь. Почитай отца и мать твою. И будет тебе благо, будешь долголетен на земле. Но этого еще недостаточно. Просто жить правильно недостаточно. Нужна еще истинная вера. Нужна благодарность Богу, нужно прославление. Нужно родиться от воды и духа. Нужно получить прощение грехов. Вы крещеный человек? Ну да, конечно. А как давно были в церкви последний раз на исповеди? М, Мне было, ну, лет от 16, наверное. Или 16 14. лет? Ну да. Это в Москве было? Нет, в Старопольском крае. Понятно. Ну вот смотрите, сколько вам уже сейчас? Лет 25, да? Тридцатник. 30. То есть 15 лет, грубо говоря, примерно прошло. Когда вы последний раз исповедовались. Нет, это мне когда крестили, а в церкви я вообще не был. Так вот даже так, да? Ну, смотрите, крещение – это рождение от воды и духа. Вот. А крестили вас сколько лет вам было? Ну, говорю, от 14 до 16, я не помню. Ну, Ну то есть это было после этой клинической смерти, да? да. Мгм. Ну, не клиническая смерть, а просто меня машина сбила. Там, ну, ударил, ну, я пролетел, там, короче, головой ударился. Мгм. Там спасали черепно-мозговая травма. Мгм. Там, ну, вроде бы, не знаю, там. Ну, бессознательное состояние какое-то, да? Ну, да, да. Понятно. Ну вот, если бы вы умерли тогда в 7 лет, да, то Roman, Roman Pierce.